и ступай через трущобы. Большая часть города защищена покрывалом антимагии, повелитель. Оно не дает использовать волшебство, даже ваше. Однако на арене и в трущобах антимагия не действует. Краби уже ищет область, где можно открыть врата. Надеюсь, ты пришел, чтобы разобраться с лягушками. Я хочу вернуться в Нордберг. Надеюсь, мой муж скоро вернется. У меня мурашки по коже от этих чудовищ. Я и не знала, что они бывают такие большие. Что такой крутой гладиатор делает в трущобах? Наверное, они бежали из подземелий арены. Ты тут новенький. Надеюсь, ты пришел, чтобы разобраться с лягушками. Мне так плохо, а в святилище бедняков не пускают. Это неестественно, говорю тебе. Как я скучаю по тем дням, когда охотился на бельков в Нордберге. Я хочу вернуться в Нордберг. У меня мурашки по коже от этих чудовищ. Не дай себя выгнать на арену. Несколько смельчаков уже отправились навстречу судьбе, но от них не осталось даже пуговиц. Какая бедность, какая грязь! Ну просто не обращай на нее внимания, как и все остальные. Они теперь нас поймают! Даже если забыть об их обитателях. Thank you.
меня! Говорят, нашим соседям осаждают гигантские лягушки. Хозяйка порой хочет от меня невозможно. А ты откуда вообще? Ты тут новенький. Гладиатор, что ли? Не дай себя выгнать на арену. Смотрите, красивый и сильный гладиатор. Это вход в подземелье арены. Кто хочет бесплатно увидеть состязание на арене? Вы сможете наблюдать за боями самого выигрышного места. Заходите, и мы проводим вас в ложу для почетных гостей. Демоны! Кто это? А, спасибо, Грани. Вам нужно найти способ попасть туда, повелитель. Почему от тебя столько бед? Все! Так плохо, а в святилище бедняков не пускают. Как я скучаю по тем дням, когда охотился на бельков в Нордберге. Синих. Вы могли бы добраться до него на плоту, но чтобы толкать его, нужны синие. Плавать умеют только они. А другие прихвостни умеют только тонуть. Найдите другой путь в темницу, где томятся наши сырые друзья. Вы выбрали всех. Деться собирают существ со всего мира, чтобы потом выпустили. Занимаю позицию! Кажется, у них отняли большую часть их магической энергии. Вонючие имперские трусы. Я люблю хорошую охоту. Кровопролитие меня бодрит. Только охота должна быть честной, иначе уже не так весело.
Вы выбрали все! Выбрали всех! Yeah!